Я Вам гарантую, шановні мої, що балагана такого не буде. Хто буде устраювати балаган, буде кричати і бігати отам за вікнами. Це я вам гарантую. І камера, я чувствую, буде виглядувати отам, в лучшему случає. А тут буде, буде, а тут буде тепло, тут буде горіть світло. І ми будемо вирішувати те, що ми будемо робити для того, щоб кожен з вас... Почув покращення, не чув себе обездоленим или обіженим, ким-то обдуреним. Ми на самом ділі з цим з вами приїхали.

Я показываю, что в помещении, в закрытом помещении дома культуры села Майдан час 0 градусов. И тут у нас проводился утренник новогодний. И завтра вот я узнаю, что то будет проводиться. При этом. такая у нас картина с температурой. состояние подоконников это все сергей владимирович вам э, а так сказать это? ну а что это состояние подоконников посмотрите ну, вот вот а, оно все облупленное Тут ну, все, так, все... Вот без ремонта так, так. О, правильно. то есть вы, вы подтверждаете что без ремонта 50 год вот, я не знаю ему только красы мы уже красилось, и она оно все было. вот уже оно все равно должно вот оно об, облущивается ну надо его убирать правильно так это уже надо было делать еще год назад, раз мы начали восстанавливать клуб. Тут вообще он, он, он сыпется. Вот оно все. Тут вообще страшнючее Это все. Страшное, страшное. Вон, паутина, он пауки замерзли, потому что минус, минус один градус вот сейчас в помещении. Вон лежит градусник. И Ольга Алексеевна, люди жаловались, что вот эти стулья, они когда люди на них садятся, то, то гвоздики торчат, то шурупчики да рвут, понимаю, рвут, рвут, поняла, рвутся, рвутся курточки, рвутся да, там. Шевченко, раньше. Я раньше, облога, этой, потом кабинете, и Правильно, там же они хранятся. Давайте да, их я открываю, вот, я <клых> <клых> вот оно вот такое состояние. Все разворовано, видите? Вот тут были раньше батареи. Тут было все тепло. Это была теплая комната. Вот тут тоже нет батареи. А значит, кто-то допустил расхищение коммунальной собственности. Вот комната. То же самое. Нет ни одной батареи. Стекла разбитые мы имеем ситуацию того что руководство прилеснянского сельского совета Да софиты как были. как мы тогда на праздник как мы на праздник тогда с Юрием Михайловичем повесили эти лампы все все на месте осталось лампы работают по крайней мере сцену можно подсвечивать мероприятие проводить один роуч з потолка. Ви знаєте, скільки Так, подождь, не шуба. Ви відновлювали його в цьому году Черкаський ваш етом На Наступний бюджет там В цьому году ми робісти... відновлюємо. не це там зальний зал, конечно, щоб ж розуміти, у нас народний колектив там доні досказали. Значить, у вас є команда Gracias. Они полностью выбиты, разбиты. Да ну дует страшно, он снег в нем лежит, глянь. Вот, вот снег лежит вон в самом окне получается внутри окна не теплый воздух, а внутри окна холодный воздух. А теперь напомним, что в апреле месяце вот на этой сцене, можно сказать, бил себя в грудь кто? Да, вот здесь вот сидел падал, посмотрел на нас и говорил, апрель 2016 года, что мы будем сидеть в этом помещении, оно будет теплое, мы тут будем обсуждать кустар, а некоторые типа нас будут ходить вот там вот так вот теперь приезжайте, Сергей Владимирович, посидите здесь, давайте обсудим устав. Но только мы лучше будем ходить вот там за окнами, там теплее. А здесь невозможная холодина. Здесь не высидишь 10 минут, ноги уже промерзают и нос уже холодный. И посмотрите, даже в перчатках. Вот до такого состояния вы довели этот клуб своим управлением. Он и раньше-то был не лучше. Точно так же сыроватка тут... Плевалось большой горки на состояние этого клуба. Но за год объединенной территориальной громады мы не сдвинулись, ни на шаг. И теперь что вы еще сказали? Нужно экономить. На, э, в бюджете на 2016 год на свет выделено 7100. А за этот месяц, 18 ноября, даже месяц не прошло, три недели, уже вылили практически эти деньги за... За обогрев. При условии, что экономят, экономят, и экономят в кабинете у оспищева сейчас 12 и 9 градусов. Там ну, дева, 13 девочка градусов. Девочка пришла на кружок, она сидит одетая полностью. И оспищева сидит одетая. И мы тут никто не раздевались. Вот холодные пальцы даже в перчатках. Это идет, это, идет пара замок. Он идет, да, он идет, потому что дыхание... Сейчас тут немножко еще сейчас промерзнем и все. И это мы сейчас что? Вот так уже готовимся к Новому году. Это вот это вы нам посоветовали вот так экономить. То есть, соответственно, в этот период мы до этого клубом не пользовались. Весь зимний период мы опять не можем пользоваться, потому что на нас опять экономят. А когда же мы начнем жить нормально и полноценно, когда же культурная жизнь дела, она начнет хоть как-то себя. Проявлять? А при этом у нас помимо этого зала есть основной зал, вот тут Даже большущий этот зал. Он а, вообще... наверное. Там. Да он не закрывается Тут. А, ну. Ой, не, он, наверное, или дверь. А, ну там зал раз... сколько? На, на, на 300 человек, там Нет, большой ой, зал. С той что туда заходить, ну, там темно. Там все равно ничего не видно, и он еще будет леденее. Мы там... просто сейчас фиксируем это в виде э, видеофиксации. Да. Вот состояние, вот это показываю. Это снег лежит там, внутри окна. Вот он. Неужели вы за все лето, за все лето не удосужились застеклить хотя бы окна? Я, я, уже вообще залище огромный, тут залище. Залище огромный, заходишь в морозильник сразу. Ой, тут еще холоднее. Ну, вода там не замерзла в бедрах, не? А, она со да. О, иди. Вот Смотри. Да. ты сюда ее вынеси, чтобы мы показали падалки, какая температура О, в помещении. Это внутри помещения, такая температура. Да. И почему-то опять в очередной раз активисты находят все вот эти изъяны, разбитые окна, снег в окнах, бабушка, он, лед в ведре. Такая температура тут ледяная. А теперь, Сергей Владимирович, вот бабушка, мать героиня, вот вам не стыдно, что старики? ходят сюда и мерзнут в этих клубах, домах культуры вместо того, чтобы сидеть за чашкой горячего чая. И от... что они сюда просто ходят, заняться им тут нечем абсолютно, абсолютно. А вы нам говорили, что мы тут какие-то не такие, слишком много жалоб подаем. Так жалобы они тут шаг на шаге. Вот смотрите состояние клуба. Вот когда-то было вот такое село, цветущее. Картиночка, смотрите. Речка чистая, везде тут все рисовали художники в 60-х годах. И что сейчас мы имеем? А вы с апреля ни разу тут и не появились. Посидели, посмотрели, как устанавливается детская площадка в машине со стороны. Отличный вы голова. И прям, написали прям лож ложный ответ. С людьми вы взаимодействуете. еще и.